Мыша брат. Здравствуйте. Привет, попался мне тут мышебрат, понимаешь? Бывший? мыши брат. Это как? Ну, все время говорит, мы, мы же братья, А, братья -а. Типа ты украинец, а он русский. И вот это все. Ну или наоборот, я уж не знаю. Я уж запутался. Кого нет, кто есть. Я понял. А ты откуда? Я из Белгорода. Да то что? Ну да. Как дела? Отлично. Я на Губкина живу, а ты? На Губкина? Прикол, я на Мичурина. Прикольно. Вот совпадение. Нормально. Но сегодня еще ничего. Сегодня на Курск отгребает. Отгребает, да. Что делать будешь? Слушай, ну, да ничего, мозаику собирать. Ну, Как-то как ж так не должно быть, как мне кажется. В плане чего ты имеешь в виду? Ну, нельзя ввести войну таким образом. Нельзя специальную военную операцию планировать таким образом, что через два с половиной года, ее, от ее начала, боевые действия ведутся на территории России. Ну да, это уже не просто вылазки ДРГ, что там в не было. Ну. Тут уже конкретная дивизия воюет. Так дело в том, что в они там больше, как они там у них называются, э -э РДК. Ну да, да, да. Это больше такие группировки какие-то. Ну, нерегулярные, да. Да, да. А тут уже, да. Такое серьезное дело. Хороший хороший план был, наверное. У этого. И они его придерживались. Судя по всему, да. Качественно, качественно. Качественно сосуществуем. Я бы так сказал. Да. Ну, бог даст, отбросит, все нормально будет. Не даст. Ты что? Не даст. Не даст. Как-то ты же видишь, что происходит на тех территориях, где нет частей, которые активно участвовали в боевых действиях. А просто сдаются тупо все. Ну так не Полицей, должно быть. Полицейские, э, ФСБшники, э, э, срочники, они просто... Ну, срочники, ладно, они пацаны. А полицейские, ФСБшники, им же все равно, кому служить? Блин, я не знаю, реально ли... Еще, сейчас просто еще такое время. Э, информация доходит не совсем верная, то, как... Ну, мы-то самом... с тобой находимся на самом краю происходящего. Я понимаю. Ну, мы-то это своими глазами видим. Мы же видим, как два с половиной года на соседние с нами Харьков летело через нас. Мы же это все видели. Мы же не можем сказать, что оно не летело. Ну, летело, естественно. Летело, естественно. Это... И мы же понимаем, Всем куда оно летело. Факт. Ну, конечно. Все вот эти вот россказни про, как... как он говорил, Кракен. Они Кракена уничтожили больше, чем все население Украины, по их статистике. Ну, это же смешно. Да хер его знает. Ты не знаешь о том, как наши ракеты попадали в их эпицентр, в который мы раньше с тобой ездили покупать стройматериалы? Ты не знаешь, как, а, ну видел, как а наши ракеты попадали в их продуктовые супермаркеты, в которые мы с тобой раньше ездили по выходным и среди недели иногда покупать жатву, потому что она у них вкуснее? Ты этого не знаешь, честно. Да, -да точно так же, к нам же прилетало. Ну так мы же это начали. Конечно, в ответ прилетает. Это если бы они начали, то хрен бы с ним. Их бы назвали агрессорами и все, их вперед. Но мы же это начали. Не они. Но тут вопрос, кто начал, в смысле, не все то, так что однозначно. Был мой командующий да? отдал приказ о начале специальной военной операции. Это значит, мы ее начали. Это... Конечно, наши войска вошли на территорию соседнего государства, это начало войны. Приказ, не приказ, не имеет никакого значения. Слушай, но войны как начинаются? В принципе, факт войны... Войска заходят на территорию определенного государства. Это и есть война, акт войны. Но сам факт существования войны, он неизбежен. В любом случае власть стремится к расширению и... Не в любом, не в любом, только в империях. Не в любом, только в имперских государствах. Власть стремится к расширению территории. Ты можешь мне назвать хоть одно государство, которое, начиная с 1945 года, после окончания Второй мировой войны, присоединило к себе какие-то земли. Хоть одно на планете, кроме нас. Слушай, ну сейчас все приходит в такие масштабы, война современная. Так, это же мы начали. Это же мы начали. Прецедент мы создали. Это же мы присоединили ну, Крым, это согласен, же мы присоединили Луганск и Донецк, это же мы присоединили Запорожскую и э, Херсонскую области. Ну, то, что э, наша страна действует методами военизированными, Нет, а не методами, которыми... пропагандистскими. Почему пропагандистскими? Мы начали войну. А, ну, как, в принципе, Америка, американская власть, они же э, действуют своими альянсами, э, группировками. Ни одна страна, ни один. Свои Я не так, оправдываю Евро... Америку. Европейский союз. Европейский Это союз. Же... На кого-то напал? Нет, Европейский Союз становится частью Соединенных Штатов Америки, понимаешь? Соединенные Штаты, Соединенные Штаты включили, включили в свой состав Союз? Э, я тебе Европейский говорю про, про, создание альянсов, да. То есть, так мы бы э, могли заключить Америка альянс, мы бы могли Америка заключить не альянс с ними. военизированным путем, они... Э, они просто умом это делают. Они это делают по Ты хочешь сказать, что ну, мы, а идиоты, мы, мы, идиоты, а да? мы можем только оружием. Это мы и Мы разрушим весь мир таким образом. Никого не будет. Ну, попытались. Понимаешь, то, что мы запустили эту военную машину, опять же, это такой... как бы... Мы начали эту вопрос, войну. На который... Никакого острого вопроса нет. Наша армия вошла на территорию соседнего государства. Какой острый вопрос? То, что мы запустили эту военную машину это ну я в этом не уверен на сто процентов что это а кто э, конкретно э, назови было такое знаешь просто не неизбежно не неизбежно а ты в этом понимаешь смысле? можно было не делать с этим согласен а, вот но опять же с первых же дней буквально только спецоперация начала идти, там несколько, даже месяц она не прошла. 1 апреля 22 года уже на нашу территорию, пожалуйста, влетели украинские вертолеты. Так Я... это нормально? Ну или что ты думаешь, украинцы должны были просто встретить нас с цветами после того, как мы ездили к ним как к себе домой? Нас кто-нибудь ущемлял за русский язык с тобой в Харькове? Ну, на... Нет. Ну, наверное, надо было защищать свои территории. Так, что? на нас же, наверное, никто не нападал, мы же напали. Но опять же, сейчас со стороны Украины воюют, по большому счету, наемники иностранные. Я работаю в военкомате в Белгородском. И по определенному стечению обстоятельств, как юрист, иногда общаюсь с пленными, которые попадают нам в руки. Я не видел ни одного иностранца среди пленных. Ты хочешь сказать, что они разрывают себя на минах или стреляют? Ну, это в смысле, кто взрывает ну, иностранцы? Кто, ну, конечно. Нет, это я рассказываю из а, примеров, которые мне приводили ребята, которые приходили в отпуск. Я, Мои тебя, друзья, знакомые, я тебе товарищи, объясню, неужели твои друзья, знакомые, родственники не знают украинского языка, живя в Белгороде? Они же могут его отличить от польского? Украинского языка? Ну, конечно. Не, ну они могут отличить, но они да. конкретно говорят, что э, там воюют поляки. Они тебе На врут. польском языке говорят. Они тебе врут. Ни одного поляка ко мне в плен не попадало. Ни одного. Блин, да хрен знает. Ну, я, я военный юрист. Это ложь. Это ложь. Или мальчики не знают украинского языка, не могут отличить его от польского. Это что же возможно? Да нет, там уже серьезный мужчина, ветеран. Откуда, родом? Наши, белгородцы. Ну, я не верю, что белгородец не знал бы украинского языка, и не мог бы отличить его от польского. Ну, не верю. Там помимо поляков еще есть негры. Негры есть, негры есть в нашей армии, это есть. Ну, это наемники. А американцы, которые служат в Украине, действительно, их есть некоторое количество, у них называется, дай бог памяти, иностранный легион. Это кадровые военнослужащие вооруженных сил Украины. Ну, как французский легион, он да, тоже да. участвует в специальной военной операции. Нет на стороне Украины. Нет, это ложь. Это тебе брешут твои пацаны. Да <ụbreaker> нифига. Это брешут тебе твои пацаны. Ни одного представителя иностранного региона, французского, там нет. Ну, no, пусть нет представителей. Есть военная техника, это неоспоримый факт. Белгород обстреливается из Альхи. И что? Э, ну, они купили по -ку, военную технику? Сейчас едут мардеры, леопарды. Так скажи мне, а когда мы ехали по Берлину, у нас только советская техника ехала? Или, может быть, ехала и американская? Первыми въехали советская техника. Серьезно? А на каком самолете летал э, Покрышкин? Мне это неизвестно. Неизвестно. Я тебе сообщу, аэрокобра. Круто. Ну, это американский самолет. Наличие, наличие э, зарубежной техники никак не подразумевает э, наличие зарубежных войск. Тогда под твоей же логике. Нужно признать, что мы воевали в Луганске и Донецке, что мы отвергали 8 лет. Там же воевала наша техника российская. Слушай, но ну, в общем-то постсоветское пространство и Украина именно вооружение вооруженных сил Украины, вся техника это постсоветская. Постсоветская. сейчас на постсоветская. танки Т-90. Это танки бывшие, но. Я не знаю, год выпуска Т-90 РЭП, Средства ради электронной борьбы. Какие-то Они Санитар дурка 50 гривен на каву. Не знаешь. Видишь, как хорошо. Там, где тебе сказали какие-то пацаны, там ты знаешь. А там, где я говорю правду тебе, там ты не знаешь. Нет, я говорю правду по, по самому факту. Да ты что, что серьезно? Знаю, знаю. Еще раз говорю: у Украины танков Т-90 нет и не было. Они сейчас с нами воюют танками Т-64, Т-72 и зарубежными нет. образцами. Советскими я... танками. Да, но они в Харькове выпускались. Т-64. Т-84. Uh -huh. Упускались okay. в Харькове? Слушай, да, но... Ну, больш... По большому счету какая-то разница. Ну, так разницы. ты же сказал, Кварьей. что если идут техника мардеры... Кто там еще то сказал? Мардеры, леопарды. Леопарды. Так это воюют немцы? Нет, это воюют украинцы. Просто на иностранной технике с нами. Слушай, ну таким же ну, путем Россия может поставить технику... Так Россия любой, так и делала, мы, любой другой мы так нет, и делали, знаю, мы, и атаковать атаковать и мы, мы так и делали, мы так и делали. и рассказывали, что шахтеры нашли ракетные установки э, в шахтах и или в Энтон торге купили. А теперь этими же самыми аргументами пытаемся соседнюю с нами страну обвинить в агрессии. Да нет, ну не работает это, это полка о двух концах. И мы за это получим обязательно. Я так не думаю. На Мичуре на горе живешь. Угу. Ладно, я отправлю к тебе пацанов э, с сотрудником наших. Подпишем контракт, отправлю тебя, посмотришь сам, кто там воюет. Хорошо. Обязательно. Как тебя зовут? А тебе какая разница? Да, я-то знаю, что ты чувак. Ты просто сидишь не я украинец. Просто в России живу. Просто в России живу. Украинец. Но иногда украинцы живут в России, так же бывает. А что ты в интернете тогда не защищаешь своей территории? Я раб... служу в российской армии, я гражданин России. Вот и все. Вот и все, друзья мои. Ось и все, друзья мои. Священник, дякую, дякую, друже, дякую. Это важно, друзья, сейчас это важно. Я ніколи не наполягав на цьому. Я завжди кричав, що друзі, давайте, перш за все, допомагати армії, є і зараз це скажу. Давайте, перш за все, допомагати армії. Але зараз я буду нагадувати вам про те, що непогано було б підтримувати і канал, бо ми залишились без монетизації, без партнерської програми Ютубу. Сказали, що ми агресивно поводимось. Переслідуємо усіляких негідників, і що ми погані. Ні, що ми переслідуємо хороших русських і що ми погані, погані. Бойка вчання нарешті я вас бачу на новому нашому флагмані. За що вам дуже вдячний. Не забувайте, наш е... минулий флагман буде працювати і далі, але е... виключно переважно в режимі стрімів. В режимі стрімів.